Легендарный нидерландский футболист Марко ван Бастен родился 31 октября 1964 года в городе Утрехт. Отец Марко также был известным в 50-е годы футболистом. В возрасте 7 лет Марко начал заниматься футболом в местной команде, а спустя год он перешел в юношескую команду клуба. В 13 лет Марко был замечен тренером юношеской команды роттердамского Фейенорда, который предложил отцу Марко, чтобы его сын перешел в стан его клуба. Но отец ван Бастена отверг это предложение, сославшись на то, что его сын еще слишком молод и ему рано переезжать в другой город. По словам его отца, мальчику еще в 14 лет врач сказал, что если тот продолжит играть в футбол, то возможно станет инвалидом. Но отец Марко сказал своему сыну, чтобы он забыл этот разговор с врачом. В 1981 году ван Бастен перешел в амстердамский Аякс. Дебют Марко в основном составе команды состоялся в 1982 году. Ван Бастен вышел на замену на 46-й минуте вместо легендарного 35-летнего нападающего Йохана Кройфа. 17-летний Марко сразу же отличился забитым мячом. Матч завершился крупной победой Аякса со счетом 5-0. В своем втором сезоне за Аякс Марко забил 9 мячей в 20 матчах чемпионата. По итогам сезона 1982-83 годов Аякс стал чемпионом страны, а также завоевал Кубок Нидерландов. В 1983 году ван Бастен впервые стал лучшим бомбардиром чемпионата Нидерландов с 26 голами в 34 матчах. В этом сезоне бенефис Марко состоялся в матче Аякс-Фейенорд. В этом матче амстердамцы выиграли со счетом 8-2, а ван Бастен оформил хэт-трик. В 3 дальнейших сезонах ван Бастен опять становился лучшим бомбардиром голландского первенства. И в 1986 году с 37 голами выигрывает золотую бутсу, приз лучшему бомбардиру Европы. В сезоне 86-87 с Аяксом выигрывает Кубок страны и второй по значимости европейский трофей – Кубок обладателей кубков. Позже ван Бастен заявил о своем намерении перейти в итальянский Милан. В ночь с 19 на 20 ноября 1986 года в амстердамском отеле Амстел после ужина с президентом Милана Сильвио Берлускони Марко вместе со своим партнером по сборной Рудом Гуллитом дал свое согласие на переход в итальянский клуб. В первом сезоне чемпионата Италии Марко провел 11 матчей и забил всего 2 мяча, но первый из них в ворота Эмполи, что позволило Милану в борьбе за чемпионство догнать Наполи с Диего Марадоной в составе, а второй в ворота самого Наполи, что принесло Милану чемпионский титул. В 1988 году впервые выиграл свой главный индивидуальный трофей – золотой мяч. В следующем году ван Бастен снова выигрывает золотой мяч. И третий золотой мяч ван Бастен выиграл в 1992 году. В декабре того же года продлил контракт с Миланом еще на 2,5 года. Первый золотой мяч ван Бастен подарил своему отцу, второй оставил дома в Милане, а третий подарил президенту Милана Сильвио Берлускони. Всего за время своей карьеры в Италии Марко выиграл 14 командных трофеев и 13 индивидуальных призов. Карьера в сборной. В 1983 году Марко был приглашен в национальную сборную Нидерландов. Дебют Марко за сборную состоялся в матче против сборной Исландии, завершившейся победой Нидерландов со счетом 3-0. На чемпионате Европы 1988 года, проходившем в ФРГ, ван Бастен с 5 голами стал лучшим бомбардиром, а сборная Нидерландов впервые стала чемпионом Европы, благодаря мячам Гуллита и ван Бастена, забитым в финале против сборной СССР. В 1995 году в Милане ван Бастен объявил о завершении игровой карьеры из-за тяжелой травмы колена, полученной еще в 1986 году во время выступлений за Аякс. Свой последний матч ван Бастен сыграл 26 мая 1993 года в финале Лиги Чемпионов на Олимпийском стадионе в Мюнхене в присутствии 60 тысяч зрителей. В том матче Милан играл с Марселем и проиграл со счетом 0-1. Сам игрок на 86-й минуте был вынужден покинуть поле из-за травмы лодыжки, которую нанес автор единственного гола в том матче Базиль Боли. После блестящей карьеры игрока Марко ван Бастен был также тренером национальной сборной Нидерландов и футбольных клубов Аякс, Херенвен и АЗ Алкмар. В настоящее время является техническим директором FIFA.
Ван Бастен считается одним из величайших нападающих в мире. Марко был известен своей склонностью забивать акробатические голы. Вот как Диего Марадона высказывался о Марко Ван Бастене. «Я никогда не видел более элегантного футболиста, чем Ван Бастен. Голевая машина, которая сломалась как раз в тот момент, когда должна была стать величайшей в мире.